Доброго Ранку це ексклюзив, і сьогодні ми присутні з вами на значущій та світській події вперше на сході України, а саме у нашому місті для всіх своїх двері відкриває перша приватна школа етикету. Музика возникла тогда когда обрати внимание на наше поколение поколение детей юношей взрослых девушек парней их поведение поведение в обществе в транспорте и сразу же возникла идея немножко научить благодаря педагогам которых мы подобрали научить детей людей тому, чего нам, нам не хватает, что нам дается с детства, с чем мы идем по всей жизни. Что важно команду выкладачей, которые будут работать в школе? Это была трудная задача, с которой мы, я думаю, что успешно справились. Мы подобрали очень хороший коллектив. Что вы слышали, когда стать школы? Ну, для меня была очень большая честь получить такое приглашение. Я сразу же а, согласился, хотя я понимал, что придется очень много поработать над этим, разработать качественную программу, а, потому что а, это действительно очень серьезная дело и серьезный прорыв нашего города. Мне было очень приятно получить такое приглашение, поскольку, ну, я думаю, это высшая похвала, когда выбирают лучших специалистов. Мне очень приятно, что создали эту школу, потому что, на самом деле, идея потрясающая. Эта школа просто обречена на успех, потому что такого у нас еще нет, а потребность в этом очень большая. Я работаю преподавателем визажа уже давно, и девчонки, которые приходят, все говорят, почему нам визаж не преподавали в школе? Вот эта школа, пожалуйста, приходите, будем учиться вас всему начиная со школы это большая честь для меня на самом деле кроме того что это действительно первая школа этикета в луганске это большая ответственность но в то же время это очень интересно и я буду надеюсь расти вместе со всеми и носить какую-то свою лепту в развитии этой школы Что потребно в Луганскую подобная школа етикету. Конечно, это давно назревало, и мы мечтали о том, чтобы Луганск, вообще облик Луганска становился обликом такой культурной столицы Украины. И сейчас я вижу, что это начинает происходить, и это грандиозное событие, открытие школы этикета в нашем городе. Я думаю, это будет иметь большое значение для города. Очень нужна такая школа, и я очень поддерживаю и одобряю это решение моих друзей. И я очень счастлива, что в нашем городе будет такая школа для детей, которая будет нести духовность в этот мир, она сейчас очень важна. И я думаю, что как бы то, что девчонки задумали, это будет самое то, что нужно. Это подія у самому розпалі, і школа продовжує приймати вітання. І ми, підйомниці, приєднуємося до усіх побажань і бажаємо процвітання та гарних учнів.